Фамилия, имя, отчество. Храпов Константин Сергеевич. Кем является? Игрок в бисер. Кличка. Ребусник. Привет студенческому научно-творческому объединению Российской академии музыки имени Гнесиных. Мы участники игры в бисер из города Новосибирска, студенты Новосибирской государственной консерватории. Я чемпион игры в бисер и Почти чемпион. почти. Мы наконец-то созрели сделать отзыв об этой игре. У нас есть тут несколько вопросов, на которые нам желательно ответить. Вопрос номер 1. Как вы узнали об игре? Если помните, в каком году это произошло? Об игре мы узнали, когда нас пригласило студенческое научно-творческое объединение Российской академии музыки имени Гнесиных. Произошло это в 2020 незабвенном году, когда мир был лучше и не нужно было в масках ходить. Но тогда не случилось, и мы смогли приехать буквально вот только весной этого 2021 года. Вот это для тебя вопрос. Каковы были ваши впечатления от первой игры? Теперь, смотрю, весело было очень. Да какие могут быть впечатления? Интересные впечатления. Команда хорошая, конкурсы интересные. Жалко, победить не получилось. Но все впереди. Команда мечты. Dream Team в твоем представлении. Команда моей мечты. Угу. Все любого могут, да, брать себе в команду? Команда мечты, правильно? Естественно. Сколько на... 5 было, правильно, участников? 5 участников. Один из них, понятно, я, чтобы я с ними играл, да? У меня 4 слота. Я будет? Нет, подожди, стой, нет, конечно, подожди. Это... хорошо. Иван Солертинский. Это... Эрнст Курт. Левон Акопян. И Глен Гульт, он знал очень много тоже. Вот это Dream Team. И над всей этой командой, понятно, капитан я, вот, чтобы я вопросы задавал, там, я листочки передал. Это здорово, я бы согласился на такое. Да, самый яркий и запоминающийся для тебя момент игры в бисер. Наверное, тот, когда я очень сильно радовался. Не, подожди, я не о том моменте, когда ты узнал, что у тебя 4 девчонки в команде. Да, ты не об этом сейчас? Не. Ладно, дальше. Я бы рад, я просто... Потому что у тебя было не так? Не совсем. Понятно. Действительно, мой ребус, который я составил, придумал, моя команда его утвердила, безоговорочно, единогласно, получил наивысшую оценку. Все 6 баллов мы тогда получили за тот конкурс. За сам ребус и за отгадывание ребусов других команд. Это было феерично. Из-за того, что иена это не юань, правильно? Естественно. Да, как-то да. Ну а для тебя, чемпион игры, какой был самый запоминающийся момент? Да, хотел бы я сказать, что банкет после игры, но, наверное, все-таки та секунда, когда 5 разрозненных кусочков, дающих ответ на финальный вопрос, сложились в слово «стена» у меня в голове. Это было очень жестко. Это озарение, эпифани, киндлинг, искра. А я помню, тогда было очень душно и жарко в этом помещении, что я пошел выходить, проветриваться и умываться. Настолько было. Да, несмотря на то, что был апрель, были открыты все окна вообще. Так, давай подумаем, что мы с тобой могли бы пожелать организаторам и будущим участникам игры. Это мы сейчас думаем? Да. Мне кажется, организаторам я бы пожелал организовать еще. Как минимум, это очень здорово. И чтобы не иссякла фантазия на изобретение таких вопросов. Потому что, мне кажется, Анатолий Вассерман бы задумался над некоторыми из них. Поэтому он и не участвует. Да, он отбор не прошел. Он отбор не прошел. В этом году региональный отбор уже будет, да, тут уже не просто так. Да. А будущим участникам езжайте и участвуйте. Это в любом случае здорово, это интересно, это познавательно и выводит за грань сухих, будничных, ученических проблем. Ну и символический вопрос, играли ли мы в игру еще раз. Нет, мы в нее еще раз не играли, мы участвовали один раз, но мы с удовольствием приедем еще,
Приглашайте.